Сейчас мы заберем Павла и продолжим. О, оставь! И херакс! Павел, Такой доктор зло. Я иностранец. Вообще не местный языка не знает, как приехали. Ай-вай! Регистрация есть? Нету. Ай-вай! Недолго ты здесь не приживешься. Постараюсь побегаю. Сука, ты еще и снимаешь. Так естественно. А мы на море. Да. А теперь На моря. волны пошли, волны пошли. Смотри, опа. Опа, еще волна. О, блядь! Сука! У меня видеорегистрация чуть не выпал. Я все номера пишу, если что. А? Я все номера пишу, если что. Нормально. Это надо. Нам до Ради моря. сестры ты можешь, блядь, хоть что-то сделать раз в жизни? Я ради себя, ты чё, много чего не делаю, а ты тут... Нам до моря 3000 километров. Так. Да. Сейчас, я думаю, все обойдется. Да? Ну, надеемся, надеемся. Потому что сегодня будний день. Опять? Да. 5 часов 4 это самый час. Давай, блядь, ехай, блядина! 5 часов в самый час пик. Да, 5-6. С 4 до 6. И оно рассосется, да? Пилят. За час, да, обычно утром. Бабки в рюкзак. Ебучая омывайка. Обезжирка. Обезжирка, да. Омывайка тоже стырит. Омывайка это бич. Бич? Это бичи, да. Обезжирка это уже для лакшери, элиты, бля. Да, это уже випка. Так, где-то... А, нет, дальше. А воск это элита вообще. Ребят, Паш, есть навигатор? А то мы едем куда, не знаю куда, Нет, зачем. я знаю куда. Но это вроде бы... А, это за... Блядь, это за дворцом, все вспомнил сразу. Короче, там это элитный район, короче. Коттеджный, да. Тебя Там- не получается. Слушай, Вася. Молчи там. Нам еще ехать, я вспомнил кое-что. Самое главное, я не буду как Сусанин. Оставь. Это оставь. Оставь. Слишком соплив. Ты по жизни такой. Вечером послушай. Что ты сказала? Блять! Сука! На пустыре, блядь, так тормознуть нахуй. Ебать было сейчас. И пьяные вокруг все. Я помню, когда на машине Жеки сел за руль, у меня прав не было. Я специально резко тормоз нажал, она въебалась лицом в такой головник даже. Еще от души так, бля. А, так вот, дворец, короче, за ним вот прям заездом. За дворцом? За дворцом, да. Знаешь, блядь, После читай какие названия. Рыба и море, блядь. Рыба и море, продукты оптом. Сука. Так, не помнишь? Это после вот так вот там. Как это круто, как будто помнить. Если ты сходишь на... Сука. Если ты сходишь с ума, Это всегда, поверь. значит ты не один. Такой сумасшедший, блять, я такой же, как ты. Ой, щекотыга поломалась. Хватит меня пали, пали дальше. Кого назвать можешь братом? Кого можно назвать братом? Ведь в этом городе так много зомби. Дорога. Помни, иди на. Помни меня. Слышишь, иди на. Сука. За проезд передаем. Ай-вай. Здесь что ли поворот-то? Подожди. Вот здесь. здесь направо. Да, вот сейчас. Все, можно. Подожди, нет, ну дальше все будет должен быть. Прямо.
прямо едем, пока он меня не душит. Батя все помнит. Так, смотри, там показано, что там тупик. Туда. В городе зомби. Мы помним. Мы помним. Мы нихуя не помним. А теперь можно экшн съемки. Нет, нельзя. Не вариант, блядь. Тихо. Ой, сука! Да я запиздился. Рафик, едь медленно. Вот сейчас. Я тебя еб... Ребятки, вот Мы на море. на море. А на море Белый белый песок. Дышит мне Карпенко в сосок. Ой, я побежал. И земля далеко-далеко. Про эту хуйню, букву моря. На море. Что? Трет мне Олимпийка сосок тогда. Бля, сегодня не взял мастерку свою. Оп. Паша. Хватит. Добрый день. Добрый день. Ты Вы в пошла? блоге. Я в блоге. Да, вы в блоге. Всегда мечтал попасть. А тут на тебя Хорошее. попал. Прям чувствую ощущения такие даже вот на подъеме. Прям. Кстати. Мы в море. На нас начали подписываться. Вот. Я себе. Так что, блядь, Ненадолго. Видят эту хуйню, сразу отпишутся. Пару дней потом здесь. вы тихо это, блядь, не порти мне. Надо? А на море белый песок. Выше подними и подпрыгивай, будто квадрокоптер. Да. Поднимай уровень. Кадры Выше, Стань тогда. такой, какая-то, панорамная съемка. Пошли буковки. Подкидывайте, выше полетел. Ну пошел ты, подкидывал, говорит. Ты так хоба, а там там поймаешь, не поймаешь уже как получится. Че, парни, вот мы и на море. Парни, да. Ребята, в общем. Только уходить, я входить как. Слушай, блядь, там забор, короче, такой, там можно сбоку. И все. А знаешь что там? Там, короче же, это... Я боюсь то, что если мы туда, даже если перелезем, то нас оттуда выпишут. Саня, пойдем на трон. Зачем? Пошли на трон. Царица себя полностью почувствовать хочешь? Тебе, блядь, короны не хватает. Да. Пририсуем, если надо будет. Да. Ты сюда снимаешь? Да, Да. естественно, это все блог. Это мегаблог. Это мегаблог. Подписывайтесь на канал, ставим Ссылки лайки. в описании. Да. Скилки. Скилки. Скилки в описании. Еще в голове не срок? Подожди, селфи с голубем, блядь. Он не хочет. Блять, я тебе чуть Я челюсть. Да ладно, я помогу еще ногой. Помощь друга. Че нет? Пойдем вниз. Ребят, может перелезем? Боку вот так. Ты еще в камеру помаши, когда лезешь. Да, блядь, посмотри, какой там заборчик. Там лезть, блядь, нихер. Сука. Давайте посмотрим, если охранника нет, то можно, короче, перелазить. Что ты вот все, слышишь, ты типа опасный парень, а? Как раз камера в эту сторону не Это вот смотрит. это вот. Охранник есть? Найдется. Как вы вкусно? По-любому найдется. Да, это же Путин. Это что? Это же... Блядь, это все Путину принадлежит. Здорово. Владимир Владимирович, да? Да. Ты из этой серии? Пойдем туда, я хочу туда. Куда туда? Туда. Да не, блядь, не туда. Там охрана. Что? Да пошел ты. Ты тут, блядь, 5000 меня делаешься, сука. Сотку он мне даст. Что? У меня там ролик. Это не сработало, да? А вы Ты снимала, ее да? закрутил, практически чуть не уебали iPhone 7. Это как обычно я. Надо уебать. А Настя умеет. Не надо. Это Настя привилегия. А-то. Че к охраннику идешь, пиздец. Сам пополам. Алёш, Наоборот, а я еще там куда-нибудь. В Сибирь, блядь. значит идем мы. Блять, солнце. А чё, парень, кто в Сибири работал? А хотите, да? А вот тут ресторан пиздатый. Так знаешь, всем, кого знаешь, с вами хочешь в Сибирь поработать? Точно. Знаю хорошее место, блядь.
Туда я сразу же первым рейсом, блядь. Даже без Будешь обзора. там в кладоискатели играть. Я сразу заберу. Да. Годен и все. А хованские Пиво пьет. И его ничего. Вот, да. Цензура. Пип-пип. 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 Идите на троне, пофоткайтесь. Харе. Сказал уже. А тем временем утка. Пойдем. Вот там вот уточка. Где? Блядь. Да, интересный блог. С уточкой, да? Такой, да. Прям, я бы смотрел, честно. Я бы вот прям затарился чипсами, пивом, его сел бы, такой смотрел бы только твой блог. Как А ты тем тут временем удочку удочка. снимаешь. Отличный блог, слушай. Его прям, я думаю, Почему бы нет? Он разойдется на ютубе, я же говорю. конечно. Я думаю, что Google тебе позвонит, скажет, типа, вбери мою рекламу. Нет, он скажет, я куплю. Я покупаю после Да, на твой канал. За 7 миллионов. Да, Евро. и будут проводить эксперименты на тебе, знаешь, как, типа, Ага. дурное влияние на А молодежь. потом позвонит мне да. Владимир Владимирович и скажет, вы хотели попасть на закрытую территорию, проходите. Только ему ни слова. Че, на трон идем? Да. Вот Пойдем. Смотрите, рядом с троном человечек стоит, это Настя. Это жара. Не, это Настя. Настя, ты что? Только не обижайся. Настя, не говорите. Она не слышала? Братик. Дима. Похоже. Причем тут Настя, я про жирафа. Чувствую себя иностранцем. Это твой типаж, Рафик. Слишком высокая? Ой, все, надо. Ваше высочество. Ау. Все, ребят, Стажировка есть. скипетр. Все, Настя не хватает. Спиннер в другую руку. Ладно, нормально, что-то. Это на заставке пойдет, точно. Король. Покруче, чем королевишна буду, между прочим. Вон она, спокойно. С нее писали, да? Рафик, беги, я тебя спасу. Он туда побежал. Он бежит, спортсмен, блядь. Ой, тихо. Ладно, блядь. Ух. Рафик, осишка найдется? А он ведь не шутит. Он лох. Кто блок? Я люблю тебя. Вашей маме зять не нужен. Настюха, подвести? Вашей маме зять не нужен. Что? Что, блядь? Классический подкат из лад. Ай-вай, вашей мамы зять не нужен. Все, поехали. Иди нахуй! Сука! Ты хоть предупреждал бы, ебать пусть. Подожди, я боюсь. Блять, Рафик, дай газу немножко совсем. Так, ну нормально все. Кто это? Знаете, подожди, что настало. Мам, что-нибудь типа, нет, это кто? Батя. One second, нет, это не батя, это может быть насчет работы? Не переключайся.